Не знаю, какой я раз это видео снимаю, но, оно, а, вы надеюсь догад... догадались по внизу в видео написано, это йога челлендж и сейчас я уже только пост, но я боюсь их делать, не сломаю. Окей, я сделаю. Я сделаю перевернутые позы. Фу, тем более, перевер... офигеть. Поза ушей между коленями. А по югиске, это сама, здесь я придумала, будет вот, карнапидасана. Карнапидасана, кто вообще это придумал? я что такой и поза вот такая блин как даже показать вам ой, вот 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 такая вот за блин как его показать вот такая вот поза ой такая вот поза сейчас мы ее приду сделать нет? так как же такое сделать мне это как сделать а блин ладно попробую ну, посмотрите вот так на меня поехали а, а я не могу я лучше даже иду вот так здесь будет сейчас посмотрим Ой, Следующая поза так лучше широко расставленными ногами. А по-югийски просорита падатана сана. Поехали. Вот, вот, такая вот Буза. Ну, это я эту позу легко сделала. О, конечно, голова были потом. А, вот так. Блин. Это, это не так уж и легко. Дальше стойка на лопатках. Что? А, так вот. Саламбасар Вангасана. Короче, это как березка. Ну. Ой, что у меня не полный рост? О, вот, короче, вот так. Блин, как это показать-то? Во. Сейчас сделаем. Ну это у меня просто легко. А! Ой, бабашка. Надо было коврик взять. А! Жесть. Следующая поза. Поза плуга холосана Я ее легко смогу сделать. Фух. Ой, надо в полную. Блин, а как, как она там с прямыми ногами такими делает? Нет, я не могу. Я с прямыми ногами не могу. Они в сторону куда-то уходят. Ладно, следующая поза. Перевороты. Так, стойка на плечах с одной ногой. Экопада Сарвангасана. Это последняя перевернутая поза. Вот. Так она больше будет видно. Вот. Во, е, я смогла. Вторая поза, которую я смогла сделать. Тонизирует почки и мышцы. Ох. Зато спина так болит. Хорошо, теперь сделаем позы лежа. Там тоже мало. Ну, анантасана. Вот она, Вот. Вот она. Ой. Ну вот, короче, вы вот поняли. Сейчас, когда там лежит. И... А, и половина позы лодки. Ардхана Васана. Вот она, по Да что было такое? Офигеть, я прям испугалась так. Окей. О, и yes. это Следующая поза лягушки Бхекасана отсвечивает. Ладно. Да что ж такое? Я даже встать-то не могу. Блин, я моя нога? Нет, я даже не могу пока она встать. Дальше. Поза кобры Бхуджангасана. Но это я легко смогу сделать. О, у спина немного болит. Следующая поза. Поза поворота живота. Что там? А, так. он вот это легко. Следующая этапа. Вот это даже не растягивает. Поза лука. Сейчас мы сделаем. Это не поза уха. лука. Лука. Ладно. Я не могу даже ноги так вот. Я даже не гибкая. Нормально. Подойдет, сойдет. Поза воина лежа. Супта Вирасана. Вот. Ладно. Вот. А. -а, -а. Я смогла сделать. Следующая поза. Саранчи. Кость кузнечка. Шалбхасан. Сан, да. Это легко будет. Одна, эм... Давайте последний позу пробуем. Так. Да, е Фух, Ладно, следующая поза... Ну, я уже, я устала. Фух. Следующая поза стоя. Позу стоя сейчас. Это последняя поза. будет, а потом я закончу. Я уже 9 минут лет. Офигеть. Это наклон с полуотосом полу стоя. артха Стоя. подматанасана. Офигеть. Жесть. Ну ничего, я попробую. Что там, как там? Здесь вы видели, как я это сделал. Следующая поза половины луны. Ардхачандрасана. Ужас. Вот. Ну, вот это я легко смогу сделать, наверное. Хотя, вряд ли. А! О! Рога. Да, поза луны. Упавшая. Поза героя 3. Зирабхадрасана 3. Ну, короче, вот такая Окей, я это смогу сделать. Да, класс. Следующая поза. Ну что такое, блин? Вирабхадрасана 2. Тут поза героя 2. Вот. Ну, поза героя. Я а вот героем -то, то Это легко тоже и поза герой один вирабхадсана вот я покажу вам а. следующая поза дерева виркшасана ну это будет легко Следующая поза орла. Ой, ужас. Так. Там так. Или так. А, во. Так. И ноги. Как там ноги? А. Блин, не могу. Как? А, фу. Дальше наклон с захватом большого пальца ноги. Падангуштхасана. Вот. Это я тоже легко смогу А, нет, я не могу выпрямить ноги, как как она девушка перевернутая поза растянутого блока пареврита прошивака насана а. поза закончится Их тут еще очень много ну ладно последняя поза это Поза вытянутого треугольника. Утхита Триконосана. Ой. Там. Ага. Это нормально тоже. Но я не все выберла позы. Так что думаю, что вам понравилось это видео. Если так... Ставьте лайки и не забывайте про конкурс, который я говорила вчера. В вчерашнем видео, вопрос-ответ в конце видео, я сказала вам про конкурс. И если вы не знаете, если сейчас вы все это, все, все это сделали, то посмотрите, то в описании под видео звонок Саши Спилберг, там есть мой номер. Звоните на него, сообщайте об этом. Я вас быстренько все найду. Вы придете к месту моему месту и мы будем вместе с вами снимать видео я даже уже знаю какое видео но пока какое-то видео я вам не скажу я скажу это завтрашнее видео а так если вам понравилось это видео то ставьте лайки подписывайтесь Ой. так значит что такое ставьте фу, лайки подписывайтесь на мой канал если еще не подписана не подписана Короче, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, если еще не подписан. Най не подписан. Бай-бай. Ч Бай-бай.